Зараз Сергій Мельничук приїжджає в батальйон. Яке ставлення бійців до нього? Є якась є, я просто до чого це веду? Є якесь двовладдя в батальйоні чи можливо трьовладдя. Ми прекрасно всі знаємо, що батальйон знаходиться в кількох точках, і ну в територіально це вдвох. В місці щастя. І в Половінкіно це біля Старобільська. В Половінкіно керує Валентин Лихоліт, батя та позивний в нього, і е, незрозуміло, які функції там виконують бійці. В щасті трохи інакше. Ви якось координуєте все це зверху? Чи там є ще якісь командири, які в принципі підпорядковують бійці підпорядковуються тільки їм, а не знають взагалі, хто в них керує в Айдарі, Чи як це? Немножко устаріла інформація. інформацію. зараз командую я. Мои замы и командиры рот. Командиры рот сейчас поставили э, достаточно авторитетных, грамотных э, офицеров, которые тоже вернулись на службу. Uh -huh. э, невзирая на то, что возраст за 50, старший лейтенант, но тот человек, которому доверим, доверяем, и он будет держать свою роту э, в тяжелых рукавицах. Но это будет означать только, что люди просто так не погибнут. По глупости, по... Э, неправильным отданным приказам, неумению воевать. Он подготовит хорошее подразделение. Командир другой роты, тоже майорный, тоже хороший офицер, прекрасный человек. Третья роты молодой человек, старший лейтенант, но у него есть хватка. Так что... Зараз вы дали три роты. Я открыл военную тайну. Четыре роты у нас. И люди идут к нам, все, очень много людей, которые готовы воевать именно в батальоне Айдарма. Командиром, вернее, в Половинкино командует командир батальона. Я сейчас исполняю его обязанности. В счастье точно так же и командиры родные. А какую роль выполняет Валентин Лихолит в половинке? Валентин Лихолит старшина. Старшина батальона. Что это означает? Ну, это хозяйственную роль. Тут буквально. он занимается господарством? Да. да. Мельничук Сергей Петрович приезжал еще в ноябре. Ну, на данный момент он не приезжает. Нельзя расшатывать батальон. Если хочешь ему добра, занимайся в Верховной Раде. Пиши законы. Хорошо, правильно. Не надо лезть туда. Если мне скажут перейти на другую должность, я всех поблагодарю, пожму руку и уйду. И ни в коем случае не буду расшатывать этот батальон. Это неправильно. А пробовал, на вашу думку, Сергей Мальничук расхитывать, как вы говорите, батальон? Ну, нельзя приходить, подходить к генеральному штабу и навязывать своих людей. Кто будет призначен, тот и будет призначен.